четыре аиста. Раз, два, три, четыре. Четыре аиста учатся летать. Два маленьких. У них сегодня летная погода. Раз, два, три, четыре. Четыре аиста. Летает первый, второй, третий, четвертый, пятый, пять. Вон они все. Раз, два, три, четыре, пять летают. И вот шестой. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, шесть. Вот шестой. И тут пятый. Все вылетели из гнезда. И родители, и дети. А такие большие. Такие большие. Вот это молодняк. А вот эти постарше, наверное, покрупнее. Это родители. У меня хоть идет съемка. А то снимаю. Господи, ну сколько их прилетело тут. Раз, два, три, четыре. Целое небо аистов. Может, они улетают уже? Два аиста песни поют. Изгибаются как-то. Может, территорию защищают. Ой, сколько много тут их. Ужас. Откуда они тут? Защищает. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Остальные все высоко летают. Ну тут уже аисты. Это, наверное, гости у них какие-то прилетели. И там еще летает один. Воробушки тут делают свои гнезда. Я когда ехала сюда, со стороны Луги, все поле было в аистах, как никогда. Такие песни красивые поют, танцуют. Кружат над деревней, кружат.